Я не видел войны. Я родился значительно позже. Я ее проходил. Я читал про нее с детских лет. Сколько книг о войне, где как будто все очень похоже. Есть и это, и то, только самого главного нет. Я не верю певцам на эстрадах, украшенных светом. Сомневаюсь в кино. Там в кино как-то очень цветно. Кто всерьез воевал, почему-то не любит об этом. Может быть, потому что об этом в словах не дано? Но послушай. Звучит. Проникает из стен Ленинграда. Тихо-тихо поет. И в тебе, и во мне, и вокруг. Может быть, про войну слишком громко и много. Не надо, чтобы ревом фанфар не спугнуть, не убить этот звук.